Мне псовую охоту порисовать охота. И вот охота псовая почти что нарисована. Развиваются флажки, заливаются рожки. Дорисуем уши гончим, и на том рисунок кончен. Прости меня, я скатерть облила, и твои тюльпаны упали со стола. И разбилась вазочка, и лужа на полу. Если хочешь, мамочка, в углу я постою. Хотелось бы мне по чистому полю на быстром коне. Вчера смотрела пьесу. Рассказать про что она? Про прекрасную принцессу и про злого колдуна. Я в шестом ряду сидела и во все глаза глядела, а принцесса и не знала, что беда грозила ей. Я из зала закричала: он не добрый, он злодей. Я ее предупредила, вот она и победила. Thank you.
весело от души. Колосья в поле хороши, из зерна наверняка выйдет добрая мука. Будут булочки и пышки, будут сыты ребятишки. Сую свой нос. Ну, разве я виноват, что нос у меня немножко длинный и немножко любопытный? А ведь без носа-то нельзя. У всех людей, у всех зверей имеются носы. Носы важны, носы нужны не только для красы. И не вздохнуть, и не чихнуть без носа нам нельзя. Скажу вам я, носы не зря придуманы, друзья. У носа узнать зазнайку нам легко. Затирает нос зазнайка высоко. Очень просто, любопытных узнают. Любопытные повсюду нос суют. У всех людей, у всех зверей имеются носы. Носы важны, носы нужны не только для красы. И не вздохнуть, и не чихнуть без носа нам нельзя. Скажу вам я, носы не зря придуманы, друзья. И
выдаст нам всегда Плакса видна, даже если нету слез. Обязательно у Плаксы красный нос. У всех людей, у всех зверей имеются носы. Носы важны, носы нужны не только для красы. И не вздохнуть, и не чихнуть без носа нам нельзя. Скажу вам я, носы не зря придумали, друзья. Ха! Вот и все. А если вам мало, можете слушать все сначала. Привет! Ваш Буратино!